Всем привет, с вами Apple. Сегодня новый туториал. В предыдущем туториале я говорил о видеоэффектах, в этом туториале поговорим о звуковых эффектах, да. В прошлом туториале я показал 5 эффектов, в этом 2, потому что звуковых эффектов намного меньше, и в музыках их не так много используют. Еще, да, одно. Когда вы смотрите какой-нибудь там мув под дабстеп, вы закройте глаза, да, просто закройте глаза, не смотрите на мув, и вы услышите так много звуков, которые вы не слышали с открытыми глазами. То есть, если ты где-то такое увидел, попробовал, и это реально так. Вообще в мув очень много всяких звуковых эффектов. Давайте поговорим, ну, я вам покажу только 2. Первый, да, заходим в Sony Vegas, дам прослушать вам обычный кусок от музыки. Вот такая песня, она обычная, да. Первый эффект, который я вообще часто использую, это такое заглушение, как бы, да. Нажимаем, чтобы вы видели разницу. Давайте вот я вот тут, наверное, вырежу. Вот на верхнее видео я наложу эффект, а вот на нижнем останется такой же, да. Мы сделаем, чтобы резко это не было все в хозяйстве, да. Так вот сделаем. С дыханием. И на верхнюю дорожку мы применим этот эффект. Чтобы сделать оглушение, ставим Hide Shelf, меняем, да. И на ползунок, где Gain, меняем самое левое, ставим на Inf, когда будет написано. Давайте прослушаем. То есть это обычное видео, верхнее с эффектом. Оглушение, то есть это делает, как сказать, слышно только низкие басы, высокие он просто убирает, и все, и слышно только низкие басы. Вот давайте еще раз, да. Я его использую, вот, например, у меня тут смут, да. В этом месте у меня вот на третьей дорожке, допустим, смут, а на остальных уже... Ну, я хочу сказать, что этот эффект надо использовать только на смутах, на интро. Ну, если у вас есть фантазия, что-нибудь еще можете придумать, да? Давайте его уберем и покажу я вам второй эффект. Заходим также в трек Effects, плагин Chain, выбираем эффект, который называется Reverb. Добавляем, нажимаем ОК. Что делает этот эффект? Этот эффект делает, как будто бы мы, так сказать, на дискотеке. А давайте я его даже на нижний положу, чтобы было вам... Вот сюда, да, положу его. Reverb. Добавить ОК. Делает звук как на дискотеке, то есть большое такое пространство. И вот музыка идет. То есть вы это заметите. Обязательно тут должно стоять Reach Hall. Первый ползунок меняем на минус 10. Ну, примерно минус 10, да, минус ставим, вот, минус 9,7. Второй ползунок ставим на минус 25. И третий ставим на минус 37. Вот так, да. Давайте прослушаем. Нижний с эффектом, верхний без эффекта. То есть верхний вот обычно. Нижний уже с эффектом, давайте послушаем. Как будто на дискотеке или, я не знаю, на улице. Ну, нет, в помещении большом. Да, даже можно сказать, что это и на улице тоже, да. Оглушение, то есть первый эффект, который показал, я его использую. Мув очень часто, каждый, наверное, мув использую. Вот этот я для мув, ну, редко использую. Обычно я как бы не только видео по монтажу видео делаю, я, то есть, понятное дело, по монтажу, не только по игровым, да. То есть мне дают какое-либо видео, там 20 гигов, да, там, который идет там 2 часа, мне надо это все сократить там до 10 минут и делать какие-то там эффекты. С вами был Apple, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Это, наверное, мой туториал последний в следующем полумесяце, потому что мне сейчас надо сдавать экзамены.
То есть все знают, в 9 классе сдают ГИА экзамены, да? Будут они у меня до 20 июня, потом после 20 июня я буду делать уже интенсивно 2 раза в неделю. Ой, 1 раз в неделю, 2 тутора. То есть 2 тутора 1 раз в неделю. С вами был Apple, до встречи!